Всем добрый день, дорогие друзья! Сегодня у нас разговор пойдет о камине с водяным контуром, принципы его работы и возможности его работы как основной системы отопления в вашем доме. Напомню, дом у нас 220 квадратных метров, пятно застройки 9 на 14 метров, высота потолков 3,5 метра, кубатура нашего дома 750 кубических метров, площадь 216 квадратных метров. Дом до конца не утеплен, только первый этаж. На улице сейчас минус 17 градусов, мощность камина 20 киловатт, из них 17 киловатт уходит на обогрев воды. Количество воды в водяном контуре 46 литров, так что камин краткий, люси 20 киловатт, к вашему обзору представляем. Камин снабжен электронной системой управления, которая включает в себя возможности выставления температуры, уровня наклона воздушной заслонки, которая поступает с внешней среды, а также возможность выставления гистерезиса на необходимый промежуток температуры и включения циркуляционного насоса. Обвязка себя включает довольно простую систему. Это узел подачи, узел обратки, трехходовой смесительный клапан на температуру в 55 градусов, фильтр грубой очистки, циркуляционный насос и количество подмеса горячей воды относительно обратки. Так, как говорится, малый круг. После того, как температура достигает 65 градусов, включается циркуляционный насос и идет подача обратки холодной воды на смесительный трехходовой клапан. И система начинает наполнять наш аккумуляционный бак. Ну что ж, друзья, теперь я немного расскажу об нашей обвязке, именно нашего камина, о котором мы ведем речь. Она состоит из следующего. Это у нас идет подача горячей воды на аккумуляционный бак, о котором в будущем мы обязательно снимем отдельное видео. Из аккумуляционного бака вода поступает на смесительный узел с регулировкой ручной температуры. Здесь вода поступает на циркуляционный насос. Циркуляционный насос отправляет воду в коллекторы теплого пола. Здесь установлен датчик температуры, фактической подачи температуры, и также реле автоматического отключения, когда температура второго контура бочки начинает падать, и чтобы холодная вода не пошла пополам, циркуляционный насос отключается. Ну что ж, друзья, это был короткий обзор нашей системы отопления, основанной пока что на камине с водяным контуром. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал, и также жду ваших комментариев чуть ниже.